Такой большой стакан позволит нам ограничиться еще и внутренним зигбортиком. Итак, выбрав нахлест 7 сантиметров, это довольно-таки комфортное будет посадочное место. Делаем 70 миллиметров. Будет у нас и внутренний зигбортик. Он четко ограничит край трубы. Итак, друзья, это пример очень качественной трубы. Внутри у нас 321 сталь толщиной 1 мм, 180. Наружный кожух матовая 304 в пленке. 50 миллиметровый базальтовое керамическое волокно. 25 мм я паковал в 2 слоя. Паковал трубу с этой стороны. А с этой стороны у нас заглушка. Но заглушка сделана из 304 стали. Она упирается вот в этот бортик. Вот в этот бортик. Со стороны папы. И обратите внимание, заглушка, она не имеет соприкосновения с внутренней трубой. То есть имеется зазор. Чтобы контакта не было. Я вот так вот делаю ее шире, чтобы не было зазорчика. Чтобы был зазорчик. Видим, да? Контакта не было. Чтобы не было контакта. Вот. Это важный момент. Пришел я к вот такой сейчас заглушке. Ну, заглушку я делаю из той стали, и с какой обычно сделан кожух. Итак, друзья, рад всех приветствовать у себя на канале. Сегодня очень интересный дымоход, и, как всегда, начинаю со схемы. Так, вот наша схемка. Это у нас дымоход диаметром 180 мм для камина. Камин с выхлопным патрубком 180 мм. У него встроенная заслонка. И нам надо первую деталь сделать переход по конденсату. Мы вставляемся вовнутрь. Диаметр 167. Переходим на диаметр 180. Но это уже будет расширенный раструб. Потому что вставляться будем по конденсату. Заказчик отказался от разборных деталей на хомутах. Значит, стыкуемся полностью по конденсату. Потом идет метровая голая труба. Нужно поймать все вот эти вот размеры. Известен размер до потолка. Известен относ 370 мм, так называемая утка. И детали в изоляции пойдут, как всегда, не забывайте, чтобы от потолка было желательно не меньше 300 мм уже в изоляции. А изоляция у нас керамический волокно, керамическое одеяло толщиной 50 мм, 25-ку я буду паковать в 2 слоя. Итак, друзья, Лоянг, керамическое одеяло, обалденная вещь, 128 килограмм на метр кубический плотность, то есть отличная плотность. Так что вот эти вот колени под 45, они здесь уже будут в изоляции. Я их комплексно соберу вместе. Вот это так называемая утка. Дальше мы переходим на чердак. И на чердаке у нас
как я обычно делаю, тройник, ревизионный тройник, уже состыкованный с платформой, и заказчику останется качественно закрепить наш тройник. Это и будет основная опора дымохода. То есть вот здесь и будет держаться наш весь вес дымохода. Как всегда, платформу я делаю под 40-й уголок. Ну, там заказчик уже расположит. Те пожарные нормы отступа не забывайте. Ну, заказчик будет делать так называемый короб и выводить короб полностью на кровлю из пожаробезопасной плиты. Потом у нас идет 3 метра. Заканчивается все верхним конусом и колпаком, дымоходным колпаком на 4 высоких ножках. 180-280. Сталь у нас AISI 321 в кожухе, 304 матовом. Сталь у нас будет в пленочке. Пленку я рекомендую, как всегда, снять или перед самым монтажом, или во время монтажа. Но желательно пленку снимать в тепле. Она тогда легче снимается. На кровлю я не даю крызу. Заказчик сам там будет это все делать в коробе. И эти все моменты. Моя задача сделать качественный дымоход толщиной. У нас дымоход AISI 321 1 мм. Это будет заводская столаровская труба. Ну а все остальное я уже буду подгонять. Ко мне труба от компании Stellar. Давайте ее поподробнее рассмотрим. Появляется много нового интересненького. Смотрите. 321 сталь толщиной 1 мм. Компания Stellar. И что я увидел новенькое? Вот лазерная отбивка внутри трубы. Как будто бы это завод-производитель. То есть Stellar 321 1 мм. Видите, лазерная отбивка прямо идет. Как будто это уже именно для завода Stellar, завод-производитель делает лазерную отбивку. Глубина посадочного раструба расширенного нашего стакана. Ну вот, прислонив линейку, это у нас где-то 90 миллиметров. И что удобно, я вам скажу, в столаровской трубе, что здесь-то труба гладкая. И я могу прокатать тот зигборд, то посадочное место определить, которое мне удобно. Например, это 7 сантиметров, 8, 85, ну то есть вы поняли, да, в чем прикол? Ну вот такая вот трубочка, качественный шов, стык-стык все сварено. А сейчас мы как раз ставим трубу, вторую столаровскую, и я посмотрю, отмечу маркером, сколько по отметке маркера нахлёст. Больше я не вижу вроде лазерных отбивок никаких заводских. Сейчас мы посмотрим. Так, теперь сделаем отметку. И... То есть до этого предела мы можем комфортно, я могу подготавливать кожух дымохода. И, ну, конечно, чем больше нахлёст, тем лучше. Ну и не надо слишком забирать. А теперь, друзья, разберем все подетально. И формировал все из труб вот этих вот. Это первая деталь наш это переход. То есть, чтобы вставиться по конденсату. Почему переход такой высокий? Ну, нужно было выйти на определенную высоту,
чтобы следующая труба у нас была метровая, цельная. Вот. Вставляемся по конденсату в топку, в каминную топку. И потом у нас по конденсату вставляется вот наша метровочка. До бортика. Сформировавшийся нахлест, напомню, я сделал 7 сантиметров. Потом, друзья, у нас так называемая утка. Утка с относом 370 миллиметров. Детали я максимально стараюсь, чтобы они были в пленке. Заказчик потом аккуратненько снимет пленку. Напомню, пленку желательно снимать в теплом месте, так она снимается очень хорошо. Здесь у нас прикрыта изоляция. Деталь я собрал комплексно, чтобы заказчик уже не маялся на монтаже, чтобы это уже... Ну, вес, конечно, приличный. Все-таки 321 сталь толщиной 1 мм. Керамическое одеяло 50 мм. Ну, да, весят, конечно, детали потяжелее, чем это было бы в базальте. Или с керамикой 30 мм. Но это уже, так сказать, надежно. Все, мы стыкуемся вот по конденсату. И наши детали идут вверх. Здесь у нас стыковка потом будет на хомуте. Здесь тоже центрировал. И потому есть у нас, конечно же, заглушка. Но, как вы обратили внимание, да, соприкосновений нет. То есть, если внимательно посмотреть, соприкосновений нет. Или они минимальные вообще. Они минимальные. Вот, покажу. Упирается у нас в этот вот борт. Пластина-заглушка. И таким образом я, затрамбовав керамикой, потом состыковал здесь стык на нержавеющей заклепке. Итак, друзья, после утки у нас идет тройник, уже собранный с платформой. Напомню, благодаря этому тройнику мы сможем комфортно обслужить потом наш дымоход, прочистив его как вверх, так и вниз, загоняя ёршик с гибкой штангой. Ну, то есть очень комфортно. Здесь также самое я керамику в 2 слоя 25-очку положил плотненько в крышку. И она плотно закрывается. Компенсирующий бортик прокатал, чтобы это было плотно. Под 40-й уголочек платформа. Заполнено все керамическим одеялом. Полностью затрамбована вся деталь. И снизу тоже вот вставка. Стыковка у нас на хомутах. Детали не собираем вместе. Каждую деталь мы, начиная с камина, идем подетально, деталь за деталью, собираем все вверх. Вот так вот все выглядит. К сожалению, здесь пришлось снять пленку, потому что очень много манипуляций. Здесь же разрезал, подваривал. Ну, то есть на нержавеющих заклепочках уже все. И после тройника у нас идут 3-метровые трубы. Одна уже собрана с верхним конусом. И наверх у нас вставляется колпак. В самый последний момент у нас вставляется колпак. До бортика плотненько он заходит. И колпак у нас имеет здесь зазор 180 мм. Что и нужно нам для комфортного выхода выхлопных дымовых газов. Напомню, стыкуйте детальку за деталькой, не спеша. Все стыкуется на хомутах. 4 хомутика будет. Вот они, 4 бандажных хомута по шведскому принципу, с хвостиком, с полной обжимкой. И болты у нас нержавеющие. Заказчик попросил образец керамического одеяла. Я ему положу его в заглушечку, там где ревизия тройничок.
Шов внутренней трубы у нас совпадает с наружным кожухом швов. Ну, то есть шов мы можем разворачивать в любую удобную сторону. Я взвесил трубу. Вес одной трубы составляет 12,5 килограмм. Труба 180, 280, 321 сталь толщиной 1 мм, 304 матовая и керамическое одеяло 50 мм. Да, вес тяжеленький, потому что все-таки керамическое одеяло имеет плотность, имеет свой вес. Ну, в базальте было бы килограмма на 2-3 легче.